Даем, меньше времени тратим на прием подумать как вы как разумеется выбрать допустим вот так бы боевой прием потом делать шаг вперед опустить руку вытянуть его сюда и потом завернуть то есть сколько движений делать сюда либо сделать катахинерию вот так и привести его в то же положение Конечно, легче второй способ если вы умеете его делать то есть не нужно делать лишнее движение для катеришки Совершенно нет необходимости делать танкан, заворачивать, и а потом бросать. Если у вас рука здесь, и вы умеете делать то и вы вообще на месте сделать если вы делаете его правильно. Совершенно нет необходимости крутиться. Мало того, что я трачу время. Еще неизвестно, могу ли я крутиться, если у меня спина здесь сзади. Как я сделаю этот прием, если мы с ним вот здесь? Куда мне крутиться? Все, вот здесь не нужно делать головой в стенку. Вот то есть у меня нет возможности крутиться и ходить. То есть чем меньше движения вы делаете, лишнее, тем лучше. Бывают случаи, когда нужно крутиться. Но лучше это делать, Лучше пускай он вокруг вас бегает, чем вы вокруг него. Чем делать силой ноги. Вот таким образом. Раз, два, три. И бросок. Лучше гораздо заставить его вокруг вас. Побежать еще более больше, если бросить его сюда. Самим остаться, остаться на месте. Понятно. Хорошо. Что касается КТС. Теперь ножи взяли. Да. Теперь берем ножи все. И мы сейчас с вами продолжим.